Сегодня 25 января, на улице 26 год. Заехали до своего знакомого пчеловода. Сделан все это своими собственными руками. Все с камыша. Вот такой домик он себе здесь сделал. Ну, короче, молодец он. Сейчас его забрали служить. не закончил он это все дело. Ну, посмотрим, как пчелки зимуют. Они все у него в изоляторах. Вся пасека заизолирована. Зимуют с изоляторами. Тикток, привет. Да. М маточки Бакфаст. Если что, надо будет кому-то заказывать, пожалуйста. Сейчас вот так продаемся вот так. Все подряд, чтобы мне сказали, что выбираю. Дивите, вся изоляция. Так. Вот, Все, так такая рыженькая пчелка. Так, сейчас клюночка залетела, Вот одна семейка. Следующую. Пока клюночка залетела, Дивите, маточка вот все. Уже как буква клеточка в изолятор. Изолятор. И все семейки буквально все практически одинаковые. Угу. якраз вони до серединки це вони отак сидять чи їм корма хватить до кінця зимовки хватить прекрасно сидять це чорто ну давайте оцю глянемо показуємо Вот так, дивіться, плотненько сидит, чи клуб еще передний, он еще не двигается. Так он никуда не будет двигаться, потому что возле этот, ну, клеточки сел. Мед, меду хватает, корма хватает. Из и... расхода корма минимум, Бегем, никто не, бомба, бомба. не сеет. Бомба. Ну все, Сей такие. Сейчас глянем шестерамочники, что там, я еще шестерамочники не открывал, что он Вот это красиво вообще. Сидят в изоляторах. Вот, смотрите, сейчас глянем Що тут у нас шестирамочники? Шестирамочники у нас були слабенькі. Ось корму дав. Сейчас порозкидую. Ну. ну шестерки ж без ізоляторів. Без ізоляторів. Да. Шестерочки без ізоляторів. Ми будемо соединяти двохматочне задержання. Тут у нас. Що тут? Що у нас? Вот ось, видите, ось, одна рамочка и другая рамочка, тут вообще дво, две семьи зимой. Так это они по две рамочки зимой, по, по, рамочки по полторы, да, по две да, рамочки через да. перегородку. Через две маточки сидят. Ну а дальше процесс какой? Будет двухматочная вся Двухматочная, все эти синенькие будут соединяться, разделительная решетка, внизу пять рамок, вверху три рамочки. И две маточки будут все эти одновременно. І буде двохматочне, все будемо запускати двохматочне. Потім, якщо розширимося, діємо отводочок один або два. Отводочка робимо, молодих маточок запускаємо і сюди обліталися і буде двохматочне содержання. Переходимо на двохматочний. У 2025 році обрали всю, всю ерунду, я обработав, обкатав, всю, ну, і так будемо далі двигатися. Двоматочне. Лучше я буду двохматочний держати. например, 50 или 100 уликов, чем по одному 200 уликов. Скажем так, для меня это проще много корпусов и 7 лучше. Так нагонять. И расплод хорошо, и все шестерки, все шестерки я вытяну. Может, она не развится, сама шестерка, а если я соединю, будет бомбезно. Верхний расплод вообще классный получается, мощнейший получается. Все переходим на двухматочное содержание. Вот так. Человек попробовал в этом году ему понравилось. Он занимается чисто бакфастом, выводом маток на продажу. Вот, ну, вот здесь матка не в изолятор. Не в изолятор, Даже соединя... будем соединять после первого облета и сразу соединяем. Соединяются, те выпускаем из изолятора, а те сверху, э, и они прекрасно все кучу. Э, Смещается и все. Если где в может э, процентов 5, может маточек где-то что-то гигнуть. Э, по две маточки, отсюда маточку, раз, резерв есть, все будет, все восстанавливать. Четко. Вот, вот такие приколы. Когда закончим служить, да, будем да. продавать бакмас, да? Да, да. Когда закончим... Обращайтесь здесь Сережа, он, материал у него хороший. Все, пока-пока. Все, всем добра. Да, добра.